Мы сейчас сделаем такой небольшой типа квест. Мы не выйдем отсюда. Никто отсюда не выйдет, пока не зайдут. кровь. Давайте просто 10, человек сейчас, пока 10 человек не просто не выскажет, что, он, что у него заполнилось в этой конференции, что осталось в сухом остатке. Мы не не Я просто напомню, какие доклады были. Responsive Web Design от Александра Мехов, который уже в пути в Днепропетровск, от Петра Корякина Activity Fits Fit on Rails, Uh, Latin Токс, помните, там было целая Я рассказывал, Илья Зуб, еще были uh, Павел uh, и другие. Потом был опыт Social Education, он с Владимир Воробьев, тоже на пути в притроса уже. Опыт Пуша и Руби, Антон Погорсуков, Chief in Action от Алексея Васильева и Closure, Александр Заводько. Мне вообще вот интересно какие-то получить фидбэк, uh, uh, чтобы mm -hmm. как-то вместе вспомнить, подвести итоги. Кто был первый? Кто что помнит?

Uh, mobile first для меня как бы такая новая концепция. То есть я, в принципе, представляю, что так можно делать. Просто не говорю. Mobile first хотелось бы попробовать для начала, перед тем, как Чище. Пока все. Скажем, второй человек. Ну, мне понравились, очень были душевные лайки толки. Такая философия чистой воды. Ну, интересно было послушать. А 30. что интересно? Что, что, ну, насчет 30. вот, оценивания и так далее. Вот. И мне еще понравились очень два доклада про шеф и последний про ну, чем, чем понравилось? Просто да, если Интересная информация, новая какая-то. есть, если вы говорите... Как это планируешь в ближайшие два дня, когда это примите? Ну, вряд ли в ближайшие два дня, но... Знать, что попробуем. Да, ковырнуть, посмотреть, попробую. Хорошо, спасибо.

вот. И там одна из первых руби-драм. Не приглашайте их Кацца на свои встречи. Вот. А поэтому я хочу зарочно поблагодарить Романа, который а ну, выполнял роль их Кацца на тех встречах, куда его приглашали. Вот. Поэтому очень-очень все здорово. А то, что хочется применить, все-таки посмотреть на ну, ложу. Тоже ну, последнее. Да. Через да. Местом, что запоминается слово, сказанное в конце, да? да. Хорошо, спасибо за этот факт, Шестой. Э, мне пришёл понравилось. Э, на последний доклад я уже подустала немножко, поэтому я не очень хорошо воспринимала. Mm -hmm. Вот э, что про Dragonfly мальчик рассказал, мне понравилось. Мальчик или мальчик, да. мальчик. планируешь применить или попробовать или знать подробнее через в течение времени. Ну, Ну, прошу, хочу посмотреть подробнее, что там и как можно попробовать применить. Но остальное, в принципе, либо знаю, либо... Узнаю. Да. Спасибо. Понравился а, доклад. А чем? А чем? А а не особо часто приходилось заниматься mm -hmm. ну, там, более так плотно столкнулся в последнее время, сама идея хранения отдельной конфигурации от кода, я над ней задумывался, но смутно не осознавал Данный доклад послужил в некоторой степени толчком, пинком, этим задуматься в дальнейшем. Mm -hmm. Это продвигать. на самом деле все доклады были очень интересные. Мне очень понравилось по responsive design, вот потому как я ближе к UI все-таки. Вот. Очень интересно было послушать про то, что у людей возникают проблемы с оцениванием специалистов, которые не набирают. даже как вы специалистов найти, собственно на хорошую работу. Вот. Но доклад про Кругожеру я уже дома три раза слушала. Вот, да, все, все молодцы, очень приятно, и э, постреляли здорово, галстуки отличные, все, все здорово, спасибо. спасибо. Ну, тоже шеф понравился, потому что, о, наверное, это то, что в ближайшее время я собираюсь с этим разобраться. Ну, мне кажется, что, ну, интересно было слушать, мне понятно очень, доступно. Ну и, конечно, не знаю, ну да. Там для этого отвергнуты аргументальные а, а, вещи. Вот. Ну, первый доклад, доклад про э, спонсор дизайн Как бы я читала про это тоже, когда сидела, так двигала, сайт один. Вот, посмотрела, как это на практике делается. В принципе, ничего сложного тоже можно пробовать. Вот. Э, Lighting Talks, да. Вот. Тоже было очень живо послушать, как, как вообще программисты люди обсуждают, как спорят. И мне это было интересно. Я бы мог сказать, что мне все понравилось, но, к сожалению, <laughs> я не все понял. <смех> <Останавливаю>. <смех> Лично для меня это новинка, но очень понравилась первая тема, это использовать бэк дизайн Вот, э, я в будущем думаю ее применить, так как очень заинтересовался. Некоторые э, темы я пропустил. Ну, в основном, я доволен. понимаю. Видимо, уже финальное слово. Да. Да. Все же люди хотят идти. Я очень коротко. Понравилось очень много молодых людей, которых горят глаза. Такое некое уже начало будущего Ruby Community. На самом деле, пару лет назад я уже хотел делать Руби-комьюнити, и спасибо Паше за то, что он его уже делает. Хорошо, значит, тогда, ну, надеюсь, что, вот, просьба к вам, действительно, вам в течение двух дней придет форма для оценки докладчиков и вообще обратно связь по конференции. Это для нас очень ценно и важно, чтобы сделать дальше лучше было. тоже вот, приглашаю к развитию комьюнити, в частности, Харькове, и мы с удовольствием поможем комьюнити другим городам, да, то нужна как бы Ukraine, United, и так далее. Вот, и тоже спасибо всем, всем кто организаторам, вот, еще раз очень большое, в первую очередь, для Анастасия, которая действительно на ее плечах, в основном все это организация вышла. У меня была только идея, действительно, Настя в основном то есть я видел просто схемы какие-то и так далее, это было виртуально, когда она все это готовила. И не то, что получилось так, то есть практически без покапов, там у нас нет большого бойлера, да, там что-то еще это и ее заслуга. Может быть, пару слов тоже Настя, она тоже похвалит, с кем она работала. На самом деле для меня тоже очень много открытий сегодня была, только это не программист. Я на самом деле не знала, что оказывается можно организовать конференцию для программистов. Это был очень интересный опыт, так как я до этого. В основном организовала различные молодежная конференции. Этим летом, например, я была в Москве и участвовала в международном конгрессе. Ну, вообще, это как бы, были представители 110 стран, там, одна молодежная в общем, как бы, конференции много раз видела как делегаты, как организатор. Вот. А, ну, здорово, брат, там, все-таки слышать, там, в основном, да, позитивные отзывы. Вот. мы а, участвовали много новых слов, на самом деле вот, наверное, чим даже чим тоже чем, наверное чем, пригодится. Чем, чем руки от рельса Одна из команд выиграла. Я на самом деле, знаете, когда только начинала вообще там как бы это все организовывать, я долгое время писала, знаете, как Ruby and Rails, а потом я поняла, что Ruby on Rails. Знаете, такие ошибки, когда еще не совсем нам разбирается. Если это Ruby, то видео. Уже что-то точно не Вот. Ну, спасибо всем. Про команду да, ну на самом деле как бы вообще все началось организовываться просто с идеи 3 3,5 недели назад, так что я думаю, что достаточно быстро и хорошо все успели, и очень классно, что вот э, девчонки, вот Юля она вообще программист, но она в этом проекте себя попробовала как пиарщик, вот, я думаю, у нее достаточно хорошо получилось, так как мы планировали 50 человек, и собственно сегодня было там 47 людей, вот, и Светочка у нас ну, вообще работает в Слободе, и она вот, наверное, вы все ее знаете, потому что она вам звонила, вот, спрашивала про какую-то оплату там. И, в очень настойчивый человек, и она тоже очень много вложила в эту конференцию, так как, ну, с делегациями очень важным большой кусок. Так что, девчонки, ну, да, можно сказать, первый раз, как организовали со стороны конференции, и я думаю, что все очень хорошо получилось. спасибо большое. завершаем, завершаем сегодняшнее событие. И вот всех желающих продолжить, особенно спикеров, в первую очередь, мы приглашаем, там есть супермаркет Рос, на втором этаже, поднимитесь, там есть кафе. И как раз мы приглашаем вот, на автопатию, все желающие могут прийти. В первую очередь спикеры, но и все желающие могут пообщаться. И всем спасибо, до скорых встреч.